Всем привет! До Нового года осталось совсем немножко. И я предлагаю вам использовать опыт моего прошлого года и сделать для украшения своего дома такой интересный фальш-камин. Он легко исполняем, материалы на него затрачиваются недорогие, бюджетные, я бы даже сказала. В исполнении в течение 3-4 дней вы в легкую это можете исполнить. Для исполнения нам понадобятся вот такие картонные коробки для переезда. Я не стала брать бэушные они, потому что все кривые, косые, могут что-то где-то не соответствовать, а так намного удобнее. 2 листа пеноплекса 2 сантиметра, клей для потолочной плитки. Несколько у меня было листов мебельного картона, который я использую для нарезки не квадратиков, а прямоугольников для кирпичиков. Клей ПВА. Заднюю стенку я, правда, полностью проклеивала картоном и переднюю, чтобы у меня было все ровное, без бугров, без всяких там этих перекосов. Сделала образец, нарезала и остальные все выполнила по образцу. Потом все проклеила бумажными трехслойными салфетками в один слой, не в два, клеем ПВА. Потом все затонировала, следующим этапом затонировала все в один темный цвет. Белой краской, полусухой кистью я промокнула и прошла по выступающим частям. Вот тут видно, что у меня под пеноплексом наклеен потолочный плинтус. Так. И потом все это покрашено в один цвет, затонировано и украшено. Бюджетно, удобно, красиво, нам нравится. Немножко с цветом гирлянды я, правда, промахнулась, но я так думаю, гирлянду можно заменить на любой другого цвета, дополнить такими свечами, которые сейчас есть на батарейках. Будет уютно и красиво. Всем счастливого Нового года!